Сахарочек, сахарок. Привет, красавчик. А что меня учишь? Иди кушать. Иди кушай. Смотри, у тебя там валяется китикет. Дай. Ложись. Иди ложись. Что ты меня учишь? Красавец. Пришел, нагулялся? Нагулялся ты? Красавчик. Идешь со мной? Сахарок. А сахарок? Ой, ты трешься. Пойдем. Иди сюда. Пойдем. Провожай меня вниз. Пошли. Пойдем. Пока. Не пойдешь? Пойдем. Пошли, мой хороший. Пойдем. Идешь? Что, будешь обтирать каждое перила? Идешь? Пойдешь на улицу? Там такой буран. Пойдешь гулять? А? Идешь на улицу? Идешь на улицу? Кисуля. А, Кисуля? Идешь? Ох, и мордаха. Пошли, пойдем. Пойдешь сюда? Пошли. Останешься? Все? Пока? Пошли. Ну все, пока тогда. На улице у нас буран сегодня. Сугробы. Намело. Ужасно. Прям снегопад. Тепло. Теплынь такая. Ну, снежно. Очень сегодня снежно. Прям метель. Машины занесло. Ух ты. Зато такой пушистый, белоснежный снег. Вчера так сильно таяло. Все грязное было, все бежало. Ночью был морозец. Подморозило. Снега. За ночь намело. И сегодня тоже. Ну, за полдня. Люблю такую, сказалось. Люблю такую погоду. Тепло, когда оденешься, хорошо. Да, и когда буран, никогда нету мороза.
Да. Штормовые предупреждения шпарят только так сообщения на телефон. Вообще. О, тут за него все ступеньки. Тут не рухнуть нигде. Ой, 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 ой. Залетает Шахтинск капитально. Переметы страшные. Замело в глазах. Снег, ничего не видно. Дорожки заметены. Вообще, даже никаких просветов нет, что будет весна у нас. Вообще кошмар. В марте что творится. Вообще ничего не вижу, залепила глаза. Капец. Подошла уже домой, к подъезду. Еле-еле тут машина сейчас застряла, проехала. Вот такие сугробища капитальные. Я пришла, еле-еле пробралась через эти снежные барханы. Сейчас буду заходить домой. Ой, все, я дома. Зашла, пока пришла, поднялась, взмокла, искупалась. Сейчас вот в халатике. Ой, вообще жарища такая. На улице снег, буран. Прям вообще кошмар. Сижу, вот, остываю, отдыхаю немного. Вон как снег залепил стекло у меня, как будто дерево. Правда. Рисунок дерева. Ветки. Вообще красота. Очень красиво. В общем, пока я шла домой, проходила мимо магазина. Детский мир называется у нас. И зашла туда. Мне до этого как-то знакомая одна говорила, что там очень много всякого. Одежда для кухни, все что угодно. В общем, все для дома и для людей. Одежда всякая. И я купила себе вот такой вот костюмчик. Костюмчик для дома. На камеру, конечно, цвет, как там и написано, сейчас посмотрела. В магазине, когда смотрела, тут, получается, идут шортики. Шортики с кармашками. Сейчас буду мерить. В магазине не стала мерить, жарко. Вся взмокла, быстрее схватила и побежала. И футболочка. Принт вот такой авокадо. Размерка у меня 46-й, М-ка. Но у них тут написано 48-й. Ну, Узбекистан, производство Узбекистан. Голубой написано, но он такого вот, действительно, как авокадо. Как вот нарисовано, цвет, конечно, такой зеленоватый. Камера голубоватый передает. Нет, хотя вот сейчас тут... В общем, стоит 2 550. Вообще смешная цена. Но вроде как качество неплохое. Качество, хлопок, 100% хлопок. Сейчас буду его примерять. Посмотрю, как будет сидеть на мне. Еще, кстати, подарили мне на 8 марта носочки авокадо. В общем, у меня такой вот костюм и носочки.
В общем, такой наборчик. Вот я одела костюм. Очень хороший такой домашний костюмчик. Очень мне нравится. Прям по фигуре. Такой вот хороший. Довольно такие глубокие карманы. Можно положить что-то туда. Очень хороший костюм. Рекомендую всем. Детский мир у нас в Шахтинске. Разные домашние костюмы. Вот такой вот. Очень хороший костюмчик. Очень хорошо сидит. Приятный такой прям 100% хлопок. Также еще я вот шла мимо светофора и купила сменный вот фильтр для моего графина, кувшина, чтобы фильтровать воду. Сейчас посмотрю, подойдет он мне или нет. Написано на 170 литров. Сейчас посмотрим. Вот такой у меня фильтр. Ну, они там все говорят. У них тоже в продаже есть такие фильтры. Но они говорят, что подходят только... Да, он, наверное, он мне, ребята, не подойдет. Наверное, не подойдет. Вот они поменяю. Да. Маленький. Ну, пойду поменяю, но посмотрим, можно ли будет. Обидно, конечно. Скрывать я его тут не буду. Не подходит он мне. Очень жаль. Надо сдать. Ну вот и все. Буду закругляться. Всем пока. Пойду кушать. Кто собирается кушать, всем тоже приятного аппетита. До встречи.